В мои обязанности входит в первую очередь это довести пожарных до пожара, обеспечить на пожаре их всем необходимым, то, что имеется в автомобиле, обеспечить бесперебойную работу автомобиля, разведку водоисточников, подачу веществ огнетушащих, воды, естественно, вот, и оказание первой медицинской помощи пострадавшим вне зоны горения. В 1994 году, будучи первоклашкой, учеником детского музыкального театра на Советском проспекте, перекресток Советский, Зосимовская, учась в первом классе, время от времени я ночевал у дедушки с бабушкой. Я живу в Прилуках, и в Прилук добираться было, особенно зимой, трудно. Вот. И время от времени я оставался у бабушки с дедушкой ночевать, и дедушка меня вел в гимназию. Путь наш проходил, естественно, по улице Зосимовская, и проходя мимо пожарной части, вот этой, где я сейчас работаю, я всегда отклонялся от дедушки и наблюдал, так как это проходило примерно в начале 9-го, тут уже прием сдачи, техника на плацу, и проходит прием сдачи, у нас занятия начинались с 8:30 утра, то есть время совпадало, и я с восторгом засматривался на пожарные машины, думал, что я наверняка у меня будет жизнь с этим связана. В общем-то, шел в театр, а связывался именно вот мыслями с пожарной охраной. Так получилось. Цели не было, но вот так получилось. При караульной работе немаловажно сохранять дружескую обстановку в карауле. Мы находимся вместе на сутках. Наша вся деятельность заключается в взаимовыручке, помощи. Нужно, чтобы не было никаких конфликтных ситуаций. У нас, в принципе, коллектив так подобрался, подтесался под друг друга, мы все друг друга понимаем. Крайне редко бывают какие-то конфликтные ситуации, я даже вспомнить такого не могу. Так какие-то маленькие, может быть, разногласия, но это несущественно. То есть очень важно, чтобы атмосфера была дружественной в коллективе. Тогда все будет получаться. Со своей стороны, как водитель, следующий на пожар, хочу волокжан попросить быть внимательнее на дороге. И причем это касается далеко не только водителей, это касается пешеходов, даже по большей части пешеходов. Пешеходы совершенно не понимают, что пожарный автомобиль, он тяжелый, я еду, отступая от правил. У меня и так, можно сказать, стрессовая ситуация, в которой я должен понять информацию, которая поступает в рацию, советуясь с начальником караула, как нам быть на пожаре, с чего начинать и как поступать и где заезжать. Плюс ко всему мне нужно реагировать на все изменения на дороге. И вышедший пешеход на пешеходный переход, вопреки всем моим предупреждениям, это сирена и маяки, он мало того, что он увеличивает время прибытия, он сбивает меня с толку, он подвергает себя опасности и нас в том числе. Будьте, пожалуйста, внимательны.